Хільника партій дронів показують голики на Великому граді з видуших правоохоронців, громадянам України. Зокрема, багато все. останавливать какой хаос. Что вам показывают, короче? Вот эту вот, по пятому каналу, это. по пятому каналу это не показывает Наоборот, пока только, как Беркут делает народ. А вам что показывают? А вам, как было на самом деле. Показывают, какой бандитизм происходил на Майдане. Как они провоцировали Беркут Потом Беркуту пришлось, э, ну, я так считаю, наверное, сработал человеческий фактор, потому что если бы мой сын там стоял, Беркуту, я бы их сама там подавила всех. Понимаете? Так уже нельзя говорить, потому что и президенты все чуть-чуть по-другому говорят, что в любом случае насилие допускать нельзя. Но вот такое тоже творить нельзя. Если мирная акция, значит, должны мирно прийти и высказать свое мнение. Но так нельзя. Мы все и то дети... Которые стояли студенты на Майдане, и те, которые вернут, э, то тоже молодые пацаны. Я ж хожу, смотрю, тут то тоже дети, я так считаю.